Привет, с вами Никит. Мы продолжаем играть в игру Hill Club Racing. Как вы помните, мы вчера остановились, то, что мы купили трактор. И мы делаем Гагарин целый. Давайте продолжим копить и улучшать. Я собираюсь купить все машины, а потом все трассы. Вначале я должен улучшить полностью свой мотоцикл. Мы вчера купили, в прошлой серии мы купили трактор и джип какой-то там большой, не помню, как он называется. Ну, вот давайте будем пока копить денежки. Там где идет фургон хиппи. Ну ладно. Пока все пучком идет. Ой, перевернулся. Пока мы накопили 105 тысяч. Это маловато. Нам нужно хотя бы 200. Ой, видали? Как мотоцикл без человека. Давайте продолжим. Чё ж такая низуха? Показуха. Я предлагаю полностью улучшить этот мотоцикл. И видали, сколько мы сальтушка закатили? Давай. Ах. Раз умрем от бензина, мы должны накопить бабочки. Мы накопили 44 тысячи. Давайте купим это. Потом это,
потом вот это, потом вот это, потом это, потом вот это. Все. Сколько надо еще денежек копить на 120 тысяч. Я вот собираюсь накопить на КП-баге и потом уже после него накопить на потом накопить на где-то. А вот супер дизель 4х4, после него на вот грузовик. И потом на трасс будем копить. Ну, давайте закрутим сальтухан. Ладно, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, советуйте друзьям мой канал, всем спасибо за удачу, всем удачи.